палочками с детства. Вы кушаете палочками хорошо. Если вы первый раз это увидели, вам очень сложно сделать. Хотя японский ребенок это делает легко. Также нам легко делать, использовать вилку и нож, а японец, наверное, будет шок, если вы видите, особенно маленький. Потому что он там не знает, что существует. И он существует. кино делать Что некоторые кушают делают. То есть человек делает хорошо то, к чему он привык. То, к чему он не привык, он делает плохо. То есть его мозг автоматически не дает команду выполнять что-то. Он анализирует, думает, что делает, дает команду телу, тело работает. Вот для того, чтобы этого, эта ситуация не возникла, когда мы человека бросили, мы, мы знаем, есть такие очень миролюбивые виды, которые относятся к боевым искусствам. Они неролюбивые. То есть они там могут человека бросать много раз, человек будет вставать, опять кидаться, и, там, после 10-го он поймет всю тщетность своих попыток и как бы, уже не будет кидаться. Но дело в том, что, к сожалению, может возникнуть такая ситуация, что где-то на третьем, четвертом броске, когда вы будете его кидать, он вас все-таки третий. Но чтобы этого не было, желательно с первого раза его бросить так, чтобы он уже не встал, и еще на всякий случай добить в голову. Ну, это если мы говорим о реальной ситуации. Если мы, конечно, защищаем себя, там свою семью. Поэтому, после выполнения броска, сразу нарабатывайте добивание или какой-то контроль. Не отпускайте. Я понимаю, что вы можете очень хорошо бросить человека и очень хорошо добить. Но если это у вас не наработано на комплексом, то что произойдет в реальной ситуации? Вы человека ваш набросите, а потом мозг проанализирует ситуацию, как он там, чтобы он не встал, надо добить, даст команду, вы добьете. Возникнет пауза, за, которой, за время которой у него есть шанс, если вы его не угробили этим броском, взять кусок стекла с пола и треснуть вас. Или там отвер... вывернуться, или там пихнуть вас на будет. Вот чтобы этого не было, надо, чтобы бросок с переходом на контроль или бросок с ударом был одним единым действием. Тогда вам не нужно анализировать ситуацию. У вас все уже наработано. Динамический стереотип выработан. Бросок переходит без остановки в удар. И ну, только потом вы думаете, надо ли было этого делать. Но ну, есть остановить удар, сможете скорее, чем ударить вовремя. То есть пауза, по крайней мере, не возникнет. поэтому, когда вы делаете технику бросков, сразу нарабатывайте добивающий удар. Либо болевой контроль. Как, либо какой-то любой контроль, который не позволит ему тут же свободной рукой выполнить технику. Например, в борьбе очень много есть классных удержаний. Очень там, популярное удержание в самбо, дзюдо, в других видов Когда вы человека бросаете, переходите на удержание сбоку, держите 20 секунд, зарабатываете 4 очка, потом переходите там, на удушение или на бревок. Это очень здорово. За эти 20 секунд, если это происходит на, на улице, он вполне может вытащить из кармана там, гвоздь, авторучку, найти кусок стекла, что угодно. И вас 10 раз рез, потому что вы его не видите, вы же на нем лежите, у него рука свободна. То есть все удержания должны быть такими, чтобы либо вы контролировали обе его руки, то сложно будет выдергиваться, либо чтобы вообще у него не было возможности что-то сделать. Поэтому в традиционных стилях джиу в старых, практически большинство, подавляющее большинство удержаний внизу выполняется в таком положении, когда человек лежит лицом вниз. В этом положении вы его контролируете полностью, вы видите все, что он делает, а он не знает, что делать, но ему как бы неудобно. Если же человек лежит лицом вверх, то вполне неизвестно еще у кого больше шансов, у кого как бы, перспектива лучше. По крайней мере, ему уже падать некуда, он уже упал. А вы еще можете упасть. Поэтому каждый прыжок с добиванием. Еще один раз делаем максимально быстро. Два боковых, блок, блок, хайпа учим, удар головой томаты, хизагери, кошек и тут же добивание голову.